Дает из телеканала Социальная Украина, а также Черную морскую телорадиокомпанию, в студии Костянтин Крупский. Рядом со мной человек легенда окутала легендой сначала один свой бизнес, потом окутывает легендой второй свой бизнес это Голда Виноградская. Добрый день. Здравствуйте. Я надеюсь, что телезрители наслышаны про ваш проект, который вы сделали Fashion Globus Ukraine, который был назван патриотическим. Давайте, наверное, начнем Как вообще fashion проект может может быть патриотическим что такое можно там внести чтобы он действительно как-то вот был направлен на то чтобы вот поднять патриотизм людей как-то их объединить и вот в этот такой сложный военный час время ну начнем с того что есть некий стереотип что вообще дизайнеры они создают что-то не для людей и мода принадлежит худеньким богатым и избранным это во-первых это не считая того, что вот есть мирное время, а время тяжелое военное. Мне кажется, творческие люди как никто должны мобилизоваться, собраться и вот возникла идея создать проект Люди для людей, где дизайнеры могут доказать, что они способны быть очень полезными обществу. Ну вот если в целом, то первая идея объединения регионов символ у нас даже есть такой вот логотип наш это карта Украины, на ней лежит ожерелье из жемчужинок. Каждая жемчужинка поддерживает друг друга, а все мы вместе поддерживаем нашу страну, ее территориальной целостность. Угу. Поэтому представлены абсолютно все 25 регионов Украины, включая Крым и Донбасс. То есть это символ. Раз. Второе. Творческие люди, каждый со своих регионов, несли вот эту частичку и сложили такой общий пазл культуры Украины в одежде, который, во-первых, раскрывается как для самих жителей Украины, потому что мы пришли все к тому, что мы очень любим Украину. Мы стали ее очень ценить, но вопрос, насколько мы ее знаем. И вот как раз этот проект, как культурный проект, он э, рассказывает людям э, о том, чем богата наша страна. Э, в рамках нашего магазина проходят лекции, семинары по истории костюма, по стилистике, мастер-классы всевозможные. Мы проводим вечера для иностранцев на английском языке. То есть мы несем имиджевую составляющую культурной Украины. Два. Третий очень важный момент. Мы отчисляем, сейчас как практически все стараются что-то сделать, да? собрать деньги в помощь в украинской армии. Проект этот я задумывала изначально как благотворительный. Сейчас помогаем армии, побеждаем, потом лечим раненых, потом помогаем кому-то еще. То есть в нашей стране с таким количеством проблем всегда найдется, куда, так сказать, направлять деньги. Но таким образом мне очень хочется, чтобы у, так сказать, обычных людей сложилось такое правильное понимание того, что и дизайнеры могут быть полезными, нужными людьми, а не только где-то работать непонятно где там, так сказать, в небесах. Вот. Ну, вот. Это, это современный костюм, Смотрите, это национальный костюм. Вся фишка заключается в том, что мне очень хочется, чтобы не воспринимали наш проект как там, не знаю, пирогова да, в котором mm -hmm. все только этно. Здесь собраны все регионы э и всего там, наверное, каких-то выраженных этнических, может быть, всего 2-3 дизайнера. Все остальное абсолютно носибельная одежда. Точка, то есть с точки зрения маркетинга э в первые может быть, в магазине дизайнеров одежду могут себе найти все. Мужчины, женщины, дети, люди разных размеров, люди с разными бюджетами, с люди с разными стилями, и вот так, так сказать, как, им, как их страна, наша страна, она точно такая же, она абсолютно разная, нету каких-то перекосов. И это все дизайнерские вещи, то есть да, это, это дизайнерские. Не... это дизайнерские вещи. Ага. И теперь мы переходим, наверное, к легенде, о которой я говорил в начале. Это правда, что вы вообще порядка там десяти лет были заняты не бизнесом, который не имел отношения вообще к индустрии моды. То есть это был энергетический бизнес. Вы э, во Львове открыли свою компанию и зарабатывали даже там чуть ли там не по 100 тысяч долларов в месяц, как я читал в интервью журналу Forbes. Это я не выдал коммерческую тайну? Нет, нет, нет. Я сама родом со Львова, закончила Львовский политехнический институт. Моя мама настояла на том, что творчество, которым ты занимаешься, танцы, это все прекрасно, но пойдешь ты в политех, так у нас вся семья, много поколений. Вот, пошла, пальцем попала, так сказать, в щит с набором профессий. И мы с братом и с отчимом открыли компанию в энергетике, правда, в Киеве, а не во Львове. Это большой холдинг создался за 8 лет три фабрики по производству оборудования релейной защиты и автоматики. Мы занимались комплексным строительством под ключ подстанции в энергетике, в системе Укрэнерго и вот, так сказать, все, что с этим связано. Причем строили подстанции не только в Украине, практически на всей территории бывшего Советского Союза. Вот, поэтому вот этот опыт большого глобального бизнеса, понимание макро, да, какой-то структуры, он очень мне помогает сейчас. Какой-то совершенно странный непредсказуемый момент. Мне стали сниться сны про одежду. Многие думают, что так эта фишка, это фишка, это правда. И я человек, который никогда не шил, не рисовал как-то вот так перешла. Совершенно Но сейчас другой. же вы тоже сами не шьете и не рисуете. Или есть все-таки одежды торговой марки Голда, которые вот именно вы разрабатываете? Нет, ну, ну я ее разрабатываю как дизайнер, безусловно. Ага. Причем у нас есть несколько линий. У нас есть линия Голда Kids, это школьная одежда для угу. детей, есть бренд Голда. Я их, безусловно, разрабатываю, полностью принимаю участие в формировании от, от всего, да. Но я не могу их шить, это неправильно. Есть конструктора, есть мастера, есть технологи. Потом а, мне кажется важно не не только сделать одну вещь, а сделать так, чтобы она ушла в поток. То есть это дизайнерская вещь, которая ушла в поток, благодаря этому она стала доступна по цене. Я хотел еще раз все-таки вернуться вот к энергетическому бизнесу. Вы говорили так, помню однажды во время беседы с министром энергетики, я взахлеб рассказывала ему о своих наработках, о том, что могу сделать полезного для страны. Выслушав меня, он спокойно сказал, вот поэтому ты и не министр. То есть нам не нужны в министерстве, что ли, получается, люди, которые не нужны. Нам с в принципе наработками? наработкой. Получается, и знают, что... в стране в принципе не очень сильно кому-то нужно. До тех пор, пока страной не будут управлять люди, которые относятся к своей стране, как к своему дому, а к сво... населению страны, как к своей семье. Ведь вы же не позволите там продать кусок вашей кухни кому-то, потому что так выгодно. Это же ваш дом. И вы не будете относиться к кому-то, членов вашей семьи, пусть даже дальним родственникам. Это где-то там, это не мое. И если это будет так, и ты будешь переживать за каждого человека и за каждый кусочек своей земли, а не думать о себе, безусловно, мы бы уже давно-давно были, наверное, там, я не знаю, в пятерке самых сильных стран мира. Mm -hmm. um... и я очень, кстати, надеюсь, что все-таки этот момент произойдет. Я. Yeah. Ну, я тоже хочу... Знаете, парадокс в х... том, что интуитивно мы все чувствуем. То есть, если бы мы понимали, что все очень безнадежно, наверное, бы не дергались, где-то смирились. А тут весь же парадокс в том, что такое огромное количество преимуществ и мешает только все время менеджмент в стране, тоже мы сами выбираем. Есть такое просто ощущение, что вот ты вроде так уже разочаровался, потом раз такой огонек какой-то возник, а вдруг, может быть, вот сейчас, в 2004 году все пойдет. Нет, опять не пошло. Может быть, в 2014 пойдет. Как-то опять оно не идет. И так, по-моему, так вот... А раз... он, знаете, еще, во-первых, как-то сказать, важно, мне кажется, во всем этом, и это где-то перекликается с нашим проектом как раз, вот ты разочаровываешься, а твой сосед нет, а потом тот, и вот друг друга мы все зажигаем. И мне кажется, вот последние события последнего года, они как-то так очень дали очень четко нам понимать, что мы все-таки все как, ну, верно, где-то одна семья. Вот может не все это смогли так тонко прочувствовать, но когда ты понимаешь, что это правда и тебе есть на кого положиться. И да, вот там первые беженцы, помните, когда ты воспринимал это все как ну какую-то личную беду, бежал, передавал куда-то вещи, кого-то где-то старался устроить на работы. Вот это чувство единения. Оно очень важно. И поэтому вот в нашем проекте, да, у нас, допустим, сейчас шесть дизайнеров из Донецка, то есть люди, которые практически остались за бортом жизни. Но вот благодаря нашему проекту они продают вещи, они живут, они выживают, они продвигаются. Тоже очень важный аспект. А, телезрителям я напомню, что мы говорим о проекте Fashion Globus Ukraine. А у него есть начало у этого проекта, было, во всяком случае, есть какое-то логическое завершение? О, я очень хочу, чтобы все понимали, что этот проект это не просто магазин. Магазин это всего лишь один шаг. Шаг, как это выглядит, визуализация. Ну, во-первых, я хочу сказать, я, так сказать, приглашаю всех, кто слушает нас что проект растет. На сегодняшний момент э, представлено 47 украинских дизайнеров на одной площадке. И каждый день или там каждую неделю прибивают совершенно люди в абсолютно талантливейшие. То есть это шанс для любого человека, даже с какой-то глубинки, с малоизвестного места пробиться, начать продаваться и приносить пользу и себе, и людям, и, так сказать, умножить культуру, восхвалять Украину. Раз. Второй момент – это то, что это четко продуманная э, социально-экономическая, так сказать, стратегия, где э, следующим шагом сейчас будет показ на 9 февраля на Нирской неделе моды коллекции от украинских дизайнеров, где впервые в истории моды будет показана страна, не просто дизайнеры, mm -hmm. а будет вот показана Украина. В ее регионах. Красивый, очень классный показ, который, я надеюсь, мы там дебютируем, потом, потом покажем в Украине. А идут ли дизайнеры под крыло, получается? Вот, хороший вопрос. Обычно дизайнеры каждый Не себе да? гений. Ну да. Обращались и к знаменитым людям. Вот каждый себе гений. Но. Те люди, которые понимают, что пробиваться в тяжелое время проще вместе, по принципу венечка, а не пру прутиков, да. Mm -hmm. а мы действительно поддержим друг друга. И благодаря этому, вот сейчас состоится этот показ раз. Показ, мы сейчас договариваемся с послом Украины в, в Америке нашим о показе для украинской громады, о выходе на украинский рынок для получения байеров заказов, о работе интернет-магазина нашего. То есть это конкретные заказы, конкретные продажи, конкретные люди, конкретные действия. Вот. И в принципе сейчас создается общественная организация, которая будет объединять дизайнеров, производственников и вузы, которые готовят специалисты. Впервые в истории Украины на, ну, не хочу говорить, легкую промышленность, но будем говорить на этот сегмент нашей экономики, мы подходим очень так глобально понимаем, сколько надо выпускать специалистов и куда, куда они будут располагаться, как нужно сделать так, чтобы дизайнеры не просто один раз произвели какую-то вещь, а она могла куда-то продаваться по роялти и, и потом производиться в больших количествах, чтобы фабрики работали не только на давальческие схемы для Запада, а могли производить собственные продукты и так далее. А, но здесь, когда вот есть какое-то объединение дизайнеров, получается, что есть какая-то конъюнктура, да? то есть если э, мы должны, чтобы символик присутствовала патриотизм а, нужно обязательно делать вот так потому что это продается а, а здесь партия должна быть вот такая потому что иначе она больше не пойдет и дизайнер получается он зажат в какие-то какие-то вот. фишкой нашего проекта как раз является то что вот если вы зайдете в наш магазин увидите что вещи абсолютно разные у кого-то символика у кого-то без у кого-то просто стиль дизайнера вот я например как голда да у меня вещи вообще они просто классические мы продаемся в разных странах мира, но ни к украинскому какой-то идентификации не имеет никакого значения. Это просто хороший продаваемый продукт. Поэтому как раз нету какой-то заангажированности, нет, нет каких-то границ. И мне кажется, это как раз интересно. Це uh, так просто для справки. но мені приятно об этом сказати, що навіть несколько uh, платів є у Принцеси Саудовської Аравії. Это же правда? З да. uh, нами сьогодні була Голда Віноградська, це віце-президент конфедерації дизайнерів і стилістів України, організатор проєкту Fashion Globus Ukraine. Дякую вам. Я yeah, вам До телеглядачів на телеканалі Соціальна країна а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії. Ми ще повернемося.